Всем женщинам крепкого здоровья, счастья семейного. И что еще им небесного? Что им хочется? Здоровье, только здоровье. Самое главное здоровье. На все остальное есть руки и голова. Я думаю, самое главное уважать их, любить, и чтобы они жили долго и счастливо. Здоровья, счастье, красоты, вот, хорошего Взаимоотношения, вот, чтобы они нас тоже любили. А желаю мира. Наверное, это самое актуальное сейчас. Пожелание, чтобы у всех, в семьях был мир, чтобы никто не беспокоился, чтобы быть с их, с их близкими и чтобы у их детей было счастливое будущее. Женщинам, честно, я хотел бы пожелать терпения. Самое главное, это терпение и здоровье. Потому что терпения на мужчин хватает очень мало. Поэтому надо побольше терпения, здоровья, ну, любви. Любовь в наше время ⁇ это самое лучшее, что может воспроизвести впечатление на человека, на окружающего вообще.